Вы встретили спокойного, уверенного в себе мужчину, такого вроде бы кажется, что он надежный, но за этой маской такого спокойствия и кажущейся надежности могут скрываться психопатические черты. Особенно в самом начале отношений это бывает не очень легко распознать. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений. И сегодня я расскажу о 5 вещах, на которые стоит обратить внимание женщине в начале отношений, чтобы понять, что у мужчины вероятно есть психопатические черты. Если вам эта тема интересна, ставьте лайк под видео, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первый признак, на который стоит обратить внимание женщине, это если мужчина в начале отношений какой-то такой эмоционально прохладный, какой-то сдержанный. Иногда это может само по себе притягивать, потому что, знаете, у нас в культуре, там, в романах, фильмах есть образ мужчины, который он суровый, немногословный, но вот он как сказал, так и сделал, на него можно положиться. И вот это какая-то эмоциональная холодность, какая-то, не знаю, некоторое выдерживание какой-то дистанции, какая-то учтивость может женщиной восприниматься, ну, исходя из вот этих вот образов в нашей культуре, как проявление какой-то надежности, последовательности, что-то такое, серьезный человек. Особенно женщину может это привлекать в ситуации, если до этого она имела опыт общения с мужчинами с нарциссическими чертами, то есть там вначале лавбомбинг, нарцисс старается как бы впечатлить, просто поразить женщину какими-то своими там, не знаю, вот сигналами любви, или, скажем, это мужчина с истерическими чертами, там просто фейерверк эмоций какая-то такая, все яркое. Вот. И вот когда женщина, скажем, обожглась о таких мужчин, ей как-то вот, ну, не знаю, очень импонирует, что это такой спокойный, холодный, он знает, что говорит, кажется, что он знает, что хочет, и вот это как бы притягивает. На что здесь стоит обратить внимание, чтобы отличить, собственно, психопатические черты от какой-то такой характерологической, ну, некоторой прохладности, такой немногословности. Чувствуете ли вы вот эту эмпатическую связь эмоциональную? Если вы общаетесь с психопатом, то, скорее всего, вы будете замечать, что вот в вопросах юмора он как будто бы не попадает. То есть он, если шутит, то шутка какая-то, ну, такое ощущение, что он ее пересказывает, сам не совсем понимает. Или если вы пошутили, он смеется, скорее угадывая контекст, что сейчас как бы неплохо бы и посмеяться. То есть понятно, это не то, что человек ведет себя как робот отбитый, но вот это вот ощущение легкости какое-то, вот ее сложнее всего подделать. Вот это ощущение, знаете, когда люди понимают, что это юмор. Вторая вещь, на которую стоит обратить внимание, это если мужчина торопится, вот он как-то вот подгоняет. Вот говорит, давай с тобой съедемся. Предлагает какую-то квартиру интересную там, или приезжай ко мне. Вроде бы как это выглядит как, ну, мужчина серьезно настроен, может женщину подкупать. Потом мужчина говорит, давай вот мы в Тиндере познакомились, вот поудаляем приложение. Я у себя, а ты у тебя. И вот мы оба будем видеть. То есть тоже так торопится. Или там может вообще заявить, что давай как съедемся. Я буду работать, у меня в принципе хватает, а ты уходи с работы, ты будешь больше времени проводить дома, чтобы мы больше могли времени проводить вместе. Ну тоже очень так подкупает, ну согласитесь. Но на самом деле это, ну, не забота, это контроль. Или там, скажем, он начинает вам звонить и спрашивает, а ты когда с работы идешь? А там погода прохладная, может за тобой заехать, может тебе такси вызвать? Ну приятно ж, приятно. Но вот это выглядит как забота, а в этом очень много контроля. И если мужчина слишком торопится, если вы не понимаете, не замечаете, что для вас это тоже слишком быстро, потому что бывает, что женщины, ну не то что торопятся, но как бы, ну, поддаются. Вот он такой быстрый, ну и как бы все так классно, все так захватывающе, все так интересно. И женщина торопится, не успевая рассмотреть всякие нюансы. А потом получается, что ты вскочила в отношения, и только потом вскрываются такие нюансы, которые вообще-то надо было на ранних этапах рассмотреть. А сейчас уже как бы немножко поздно, ну или, по крайней мере, сложнее что-то менять. Третий признак, на который стоит обратить внимание, если вы столкнулись с психопатом, это то, что, ну, вроде бы как будто бы вы с идеальным мужчиной. Человек, который вас слышит, который вроде бы вас понимает, который делает все, что вот, ну, как будто бы вы ожидаете от него. Он как будто бы изучает ваши желания, делает какие-то вещи для вас. При этом вы можете обратить внимание, что это как-то все очень так сухо, холодно и безэмоционально. Но вот очень он какой-то идеальный, в смысле, что вот такое удобство. А так психопаты формируют эмоциональную сцепку. Если люди с нарциссическими чертами вначале используют лавбомбинг, то есть там они тебя подсаживают на такой эмоциональный крючок, там очень много ярких каких-то вот таких событий, много подарков, много слов и признаков любви какой-то, и вот оно просто тебя втягивает. А с психопатом все происходит безэмоционально, а просто вот он как будто бы тебя изучает и делает все, что тебе нужно. То есть психопат холодно понимает, что ему нужны эти отношения по каким-то причинам, и он знает, что для того, чтобы тебя как-то к себе расположить, он должен вести себя определенным образом. Он понимает, что, ну, ведя себя таким образом, он не нарушает никакие свои интересы. То есть вот это в моих интересах, мне важно, чтобы у нас были отношения. Если она хочет, чтобы я с ней разговаривал таким образом, я буду разговаривать таким образом. Если она хочет, чтобы мы ходили в какие-то вот места, и я там интересовался какой-то определенной кухней или каким-нибудь, не знаю, там, видом спорта, я буду им интересоваться. Мне это нужно как вот, ну, это
такая задача, которую я сейчас выполняю. Если вы в самом начале отношений с мужчиной замечаете, что вообще нет никаких у вас этих вот искристостей, нет никаких терок, это означает, что у вас нет контакта. Потому что в нормальных отношениях, таких условно здоровых, мы вначале начинаем соприкасаться сначала нашими какими-то общностями, вот этот момент слияния, а потом неизменно мы начинаем соприкасаться нашими разностями. То есть наши разности во вкусах, разности в каких-то взглядах, разности в том, как нам, не знаю, там, какой у нас темп в сближении, какой у нас стиль в отношениях. Все эти вещи нужно согласовывать, и это и есть работа в отношениях. Вот с психопатом никакой работы в отношениях не будет, потому что до какого-то момента он как будто бы делает все за вас. Он полностью подстраивается под вас. И таким образом он формирует вот эту эмоциональную сцепку. Только в отличие от нарцисса это не за счет большого количества каких-то ярких эмоций, а за счет просто ощущения такой какой-то вот, надежности. Четвертую вещь, на которую вы можете обратить внимание, если столкнулись с психопатом, это вы заметите, что у него есть такое своеобразное хищническое спокойствие в конфликте. Как правило, когда люди конфликтуют где-нибудь, вот какой-то есть конфликт, который выходит на какой-то уровень оборотов, мы волнуемся. Где-нибудь там в общественном месте, не знаю, там в ресторане, в магазине, где-нибудь, где вот вы общаетесь, и где-то какой-то конфликт. Но видно по людям, что мы когда начинаем вот конфликтовать, идет и эскалация у нас и эмоциональная. У психопата эмоциональная эскалация во время конфликта не происходит, он выглядит совершенно спокойным. Это связано с тем, что вообще у психопата формируется в детстве так называемый архетип хищника. Это ситуация, когда в детстве ребенок, не получая вот этой эмоциональной связи от родителей, вообще никакой, очень скоро начинает воспринимать всех окружающих людей, родителей и других каких-то взрослых, как источник либо угрозы, либо наживы. То есть, если, скажем, мама приходит, она может меня либо наказать, либо покормить. Эмоциональной связи там нет. И таким образом, ребенок, становясь подростком, выстраивая отношения таким образом, потом становится взрослым человеком, обретает психопатические черты, и все люди вокруг него, для него делятся на 3 категории. Это человек, который является жертвой, источником наживы. Это человек, который является источником угрозы. И просто какие-то люди, которые психопату особо не интересны или могут быть временно в какой-то момент интересны, как инструмент для выполнения его какой-то задачи. Поэтому вам надо обратить внимание на вот это хищническое спокойствие. Если вы только вот с мужчиной начинаете встречаться, куда-нибудь поехали в поездку, и там какой-то конфликт, скажем, с обслуживающим персоналом. Там не дают вам номер правильный, и вот надо как-то конфликтовать. Как правило, в такой ситуации что мы ожидаем увидеть? Возникает во время конфликта у человека раздражение, какое-то возмущение, там, не знаю, гнев может быть. А у психопата этих всех эмоций не будет, он совершенно спокоен, при этом он очень твердо как бы конфронтирует, проламывает свою позицию, и при этом может даже, например, улыбаться. Но не потому, что он какой-то, знаете, такой злой гений, а просто это как бы эмоция неадекватной ситуации. Он может улыбаться просто потому, что при этом параллельно что-то вспомнил или что-то заметил, что его как-то, вроде как умилило, что-то показалось ему смешным. И он очень спокойно себя ведет, как будто знаете, он на работе находится. 5-й признак, на который стоит обратить внимание, это, знаете, такая комбинация вовлеченности вроде бы и таких тонких точечных каких-то обесцениваний. Таким образом, психопат старается поддерживать контроль. Я уже ранее говорил, что психопату важно, чтобы люди, которые рядом с ним находятся, они находятся там по какой-то его задумке, они должны выполнять какую-то цель. То есть, если условно в таких здоровых отношениях, когда мужчина находится с женщиной, выстраиваются взаимоотношения, есть диалог и планы какие-то они общие. В случае с психопатом это вообще невозможно. Мы помним этот ребенок, который в детстве находился рядом с полностью отсутствующими эмоционально родителями, и он в какой-то момент компенсировался, как бы привыкнув к тому, что я один во всем мире, только я могу положиться на себя и вообще только я планирую, как мне жить. Если психопат находится рядом с женщиной, то эта женщина находится рядом со мной, потому что я так задумал, это мой план. Если она захочет со мной о чем-то там совещаться и о чем-то говорить, то это может мне помешать. Это может быть тогда, она может стать источником угрозы. Главное, чтобы она находилась на том месте, которое я ей приготовил рядом с собой. Соответственно, психопат может для того, чтобы понимать, насколько он вас контролирует, с одной стороны, показывать какую-то вовлеченность, это всегда, знаете, располагает нас к человеку, когда он вроде бы как нас слушает, какой-то он внимательный, и потом как-то точечно укалывать, чтобы понимать, насколько он может глубоко вас, так сказать, уколоть, насколько больно он может вас уколоть, чтобы таким образом была какая-то эмоциональная, даже не связь, а эмоциональное доминирование над вами. Например, ты очень добрая, но при этом какая-то слишком доверчивая, или ты талантливая, но у тебя ничего не получится, или там, скажем, ты много времени уделяешь учебе, но, к сожалению, это все не имеет значения в современном мире. То есть он знает, куда уколоть благодаря своей такой внимательности, и уколов, он смотрит, как вы реагируете, если вы никуда не уходите, он понимает, что вы находитесь под его контролем.
Шестой признак психопата – это полное отсутствие вины, какой-то саморефлексии. Опять надо пару слов сказать по поводу вины. Эмоция вины, которую мы испытываем, всегда возникает у нас в отношениях. Это эмоция, которая говорит нам о том, что мы поступили как-то, что нарушает интересы важного для нас человека. То есть тот человек испытывает чувство обиды или возмущения, мы испытываем чувство вины. И эти два чувства, они на нас воздействуют, чтобы мы смогли уравнять это ощущение несправедливости. Один кается, другой прощает, и вот все хорошо. Понятно, что когда мы говорим о психопатии, там нет речи ни о каких отношениях, ни о каком диалоге. Он может быть виноватым, наверное, только перед самим собой, но это такая излишняя конструкция. То есть тут речи о вине вообще быть не может. И как это может проявляться? То есть когда мужчина сделал что-то, что из общего контекста предполагает, что ему бы неплохо бы как-то извиниться, признать свою вину, признать свою ошибку, как-то и постараться ее исправить. Этого не происходит, а всегда обвиняются какие-то другие люди, обстоятельства. Пробка, часы перевели, я не знаю, какие-то другие люди, обслуживающий персонал как-то неправильно себя повел. То есть всегда виноваты другие, а не он, потому что он действительно не чувствует вины. Он не чувствует вины, потому что он не находится внутри таких диалоговых отношений. У него есть его жизнь, и в его жизни важно, чтобы рядом находился человек, рядом находилась женщина по каким-то для него причинам. Какое там чувство вины вообще, откуда оно может взяться? Если вы заметили один из этих признаков, это не означает, что мужчина 100% психопат, но это означает, что стоит задуматься об этом. И точно стоит, возможно, как-то это прояснить. Потому что это такая штука, которая очень хорошо помогает, когда ты начинаешь какие-то вещи, которые тебя заботят по поводу партнера, начинаешь с ним прояснять. Там очень много, напряжения спадает, очень много чего может проясниться. Либо нет, либо не прояснится, тогда у вас возникнет еще больше вопросов и еще больше какого-то настороженности по поводу такого человека. Уж по крайней мере не произойдет такой ситуации, когда вас вроде бы это волнует, но вы выбираете это дело не прояснять, идете дальше в отношения, а потом оказываетесь глубоко застрявшие в отношениях, возможно, с психопатом. Это такая штука не очень благоприятная. Если вы понимаете, что вам самостоятельно сложно разобраться в ситуации, в которой вы оказались, можете обратиться ко мне на консультацию. Под каждым видео у меня есть ссылки на мои соцсети, пишите мне там личное сообщение. Мы с вами договариваемся и работаем. Также напишите, пожалуйста, в комментариях, был ли у вас опыт общения с людьми с такими психопатическими чертами. И если вы помните, как вы начинали с ними встречаться, на что там вы обратили внимание или на что не обратили внимания, а стоило бы. Я вам буду благодарен, если вы поделитесь своим опытом. Если эта тема вам кажется интересной, видео понравилось, ставьте лайк, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.